Мы едем в горах по узенькой дороге. Высота не знаю. Сколько мы уже едем? Около часа. Нам ехать еще, не знаю, часа 2. Если мы с такой скоростью будем по горам. А нам на море надо. Просто ужас. Я правда не знаю, как это писать. Все ужасно. Все. Ладно, я заканчиваю.